сколько стоит паром из Греции в Италию на машине. Значит, получается, взрослый билет стоит 25 евро, детский 12,5 евро. Ну, это 10 лет ребенку. Машина 88 евро. И еще э, получается отдельная каюта, потому что мы в час ночи выходим из порта и пребываем в 9 утра. То есть, получается, ночь надо или где-то тусоваться. Ну, если бы я сам был, то еще можно было а с ребенком где-то потусуешься. Короче, еще плюс 150 евро каюта. Ну, не знаю, видел ее только на фотографии, где можно переночевать вроде бы даже с душем и с туалетом. Короче, плюс там всякие налоги и сборы. Вышло 332 евро за то, чтобы перебраться из Греции из Греции, этой гуменица в Италию, Бриндизи. Там ближайший порт, короче, говоря, чтобы не ехать через любимую Сербию и Болгарию. Короче, вот так вот обошлось. Но уже когда сегодня зайдем на паром, покажу, какие там условия. И я вообще сам не представляю, какая там процедура. Что почитал в интернете, есть какой-то чекин, надо зачекиниться там, то есть зарегистрироваться. Ну, в общем, смотрим, как это все выглядит. Автобусные билеты без предоплаты на сайте Рубиком.